Мои дорогие друзья, сегодня я представлю на ваш суд несколько стихов. Ну, это не новые стихи, но, тем не менее, про зиму. Молочные дымки декабря, деревья в белых сарафанах, сегодня проспана заря. Я же напротив встала рано, чтобы этот день не пропустить, увидеть в матовом раскрасе жемчужную березу нить, что закружилась в снежном вальсе. Вдали колье из проводов, сосновый бор решил тревога. Там перламутровым шатром навис над речкой правый берег. И две звезды, и две лыжни, как две стрелы, вонзились в грудь зимы упруга. И из небесной глубины по полю заструилась вьюга. Скажи, вот там еще церковь. Я опять живу по погоде, ливнем слезы и градом рифмы. Это значит, снега на взводе, наступают метели, вихри. А на кухне шипят оладьи, а на сердце скребет измена. Жаль, что я не Марина Влади. Улетела в Париж непременно. От тоски, неустроенной жизни, убежать бы, в песок зарыться. Вот такие терзают мысли. Да какая там заграница, если в сумке один червонец, что потрачу сейчас на маршрутку, в голове лишь звон колоколец, вновь влюбилась я не на шутку, как всегда не в того влюбилась, словно губы обжегши чаем, словно радостью подавилась, на беду не того встречая. Несвободен, метель пропела, снегом в окна прохохотала. Не свободен, ну разве дело только в этом? Вержу устало, прошептал он, еще не вечер, не ответив мне на вопросы. Может, холод ускорит встречу, но кругом сугробы, заносы. Ну все.